сколько уже можно качать ботокса в лицо? В свои 23 выглядишь на все 45. Кошмар. Уже не губы просто, а вареники. Остановись. Последний раз откачивала свои губы гиалуронкой полгода назад. Но за полгода она, наверное, уже бы рассосалась, ведь это гиалуронка, не так ли? А губы все больше и больше. Все-таки ты их вкачиваешь. Лучше бы деньги на сына тратила, а не на свою гиалуронку. Друзья, нет никакой гиалуронки, есть просто матовый блеск и нужный ракурс. Берем карандашик. И поехали по контуру, да повыше, чтобы больше губа оказалась. Поехали. Красим, красим. И здесь. Нижняя так вообще таз. Красим. Пониже, вот здесь. Оп. Дальше берем матовую помаду. Не забываем смазать единичечкой. Оп. И помадка, поехали. Красим. Да на контур мы вылазим.